Александр, доброго дня. Скажите, пожалуйста, как проходят сборы? Все отлично, работаем в комфортабельных условиях, много тренируемся, отдыхаем, восстанавливаемся, кушаем. Сборы есть сборы, все в обычном режиме проходит. Чисуму это уже за ну, Конечно, уже накопилась психологическая усталость небольшая. Но все прекрасно понимают, что лучше тренироваться здесь за границей на хороших полях иметь хорошее восстановление бассейны бани тренажерные залы чем возвращаться домой и тренироваться на синтетических полях и где не совсем та будет подготовка которая нужна а как провели в Вильне витренирование дни на Кипре? Ну, мы с ребятами активно отдыхали, гуляли по побережью, ездили на шопинг, в другие города. А, на твою думку, почему матчи с сербскими командами прошли так невдало? Ну, Во-первых, нужно отметить, что традиционно все сербские команды во всех в принципе игровых видах спорта отлично себя показывают. Как бы, а те команды, с которыми мы играли, они вообще представляют свою страну в Еврокубках. Как бы нужно соперника отметить. Во-первых. Во-вторых, мы подошли немножко на разных стадиях у них была своя задача, у нас своя. Мы были нагружены, нас тренера подготовлены. Ну, в этот момент у нас была пиковая нагрузка на сборах. А соперники, непосредственно у них стартовал чемпионат там, через 7-10 дней. Они наши игры, возможно, рассматривали как непосредственная контрольная репетиция перед официальной игрой чемпионата Сербии. Поэтому немножко мы были в разных в полюсах, ну, как бы все сделали выводы, тренерский штаб увидел, над чем нужно поработать, время еще есть, так что будем исправлять ошибки, которые там совершали, и готовиться на календарную игру свою уже. это за Днепром? И еще можете сказать про наступного нашего суперника в УПЛ? Ну конечно, следим, готовимся. Ну, я думаю, вот это вот уже непосредственно сколько там, 10 дней осталось. Будем готовиться непосредственно к игре с Днепром. Ну, что сказать о команде. Собраны перспективные молодые футболисты. Некоторые даже в сборную Украины вызываются. Плюс ряд опытных игроков, которые ведут игру. Как бы тоже с именем. Так что серьезная команда. Нужно хорошо подготовиться и показать максимум.